Стиральная машина Индезит, при наборе воды она сразу начинала сливать, потому что был забит шланг от прессостата. Сделали прочистку системы. Сейчас проверим, как она будет работать. Также из-за того, что вода не набиралась до определенного уровня, не включался тен. И вода не нагревалась. Так, сейчас какое-то определенное количество воды набралось. Подождем немножко. Как видим, вода набралась до определенного уровня. Включился тен. Видно, что вот окошко запотело. Сейчас машинка еще набирает воды. Вода сливаться перестала сразу. Машинка работает нормально.